Добрый день, друзья. И я Добрый день. сейчас, да, здравствуйте. Вот и я сейчас, рядом со мной находится профессор медицины, доктор медицинских наук, кардиолог, наш друг. Это Владимир Матвеевич Подхомутников и автор программы Coral Detox. И мы вас очень благодарим вот совместно с супругой, с Ольгой за эту программу, которую вы представили. И я ее пью постоянно. Но меня часто спрашивают, Владимир Матвеевич, говорит, а вот сколько нужно пропить? Я уже пропила там месяц или два. Вот, и я бы хотела вот от автора этой программы услышать ответ на этот вопрос. Действительно, сколько нам нужно пить? И есть сейчас программа Coral Detox Plus, которая улучшена, да? Вот. Ваше мнение по этому поводу? Сколько нам нужно пить? Очень хороший вопрос. Этот вопрос очень часто мне задают, и это связано с стереотипом мышления человека, который подходит к этой программе как к какому-то временному, перманентному случаю. Вот у меня сейчас проблема, вот я сейчас это принимаю, проблема уходит, я на этом заканчиваю. Это одна из глубочайших ошибок. С чем это связано? Ну, чуть-чуть предыстория создания Coral Detox. Это результат нашей совместной с Олей работы научно-практической более 10 лет. И главное, на чем основана эта программа, это на принципах восточной медицины, на принципах восточной философии. А восточная философия рассматривает человека в целом. В отличие от западной. Западная разобрала по органам, и вот по каждому органу свой спец. Мы это рассмотрели, эту проблему, именно с позиции восточной медицины, и все составляющие части Coral Detox, особенно Coral Detox плюс, что они дают? Они, во-первых, дают улучшение качества крови, они дают улучшение микроциркуляции, и они позволяют осуществлять доставку всех необходимых питательных веществ в клетку и вывода из клетки отработанного материала. Возникает сразу вопрос. Скажите, клетке для того, чтобы она жила, энергия нужна каждый день? Да. Клетка, чтобы она чувствовала комфортно, нужно очищение каждый день? Ну, конечно. Да. Поэтому, когда меня спрашивают, а как долго принимать Coral Detox, я задаю такой вопрос понятийный. Скажите, как давно вы чистите зубы? Вроде люди в тупик. Как? Ну, да вот как мама научила, там, с 4 лет, там, так и чищу. Я говорю, а вы не пробовали, допустим, месяц его не чистить, там, или 2 месяца? Ну, это аксиома. Я говорю, вот смотрите, вы четко привыкли к тому, что нужно следить за гигиеной снаружи. А за гигиеной изнутри кто-то другой. Так вот, Coral Detox, особенно плюс, это гигиена изнутри. И если вы хотите прекратить, тогда вы прекращаете чистить зубы, употреблять душ, там, умываться и прочее, прочее. То есть прекращайте все условия ухода за гигиеной снаружи, тогда вы почувствуете, насколько вам это нужно. Поэтому Coral Detox Plus, опять же аналогия, это своего рода биологическая стиральная машинка. Как вы привыкли стирать ткани, которые загрязнились, так мы это делаем каждый день для наших внутренних тканей. И это один из замечательных рецептов вашего активного долголетия, вашего благополучия, вашей дальнейшей счастливой жизни. Поэтому вопрос, как долго принимать, это вопрос из вашей прошлой жизни, из ваших прошлых стереотипов. Вы хотите жить долго и счастливо, переходите на другой вид самообслуживания. Удачи вам! Я вас благодарю. А для тех, кто нас слышит впервые, хочу сказать, что программу Coral Detox можно найти в Ютубе, в интернете. Ее автор, профессор, доктор медицинских наук Владимир Подхомутников и кандидат медицинских наук, доцент Ольга Подхомутникова. Именно Coral Detox Plus. Там добавлен пентакан, а это то средство, которое обеспечивает поступление всего необходимого в клетку. Это обязательное условие. Вы можете больше ничего не делать. Употребляя Coral Detox Plus, вы уже создадите все необходимое для вашего организма. Но если у вас появилось желание решить проблемы с суставами, ради бога, вы добавляете суставную программу. У вас появилась проблема, желание изменить что-то в работе кишечника, ради бога. Вы решили отремонтировать, ну, если так можно называть, свое зрение и прочее, есть программа для глаз. И так далее, и так далее. То есть Coral Detox Plus – это базовая, основная
основная программа, на которую можно накладывать другие целевые программы, и вы реально будете абсолютно независимы от нашей традиционной медицины, от всей той фармации, которая больше приносит вреда, нежели пользы. Я не против экстренной помощи, потому что экстренная ситуация, здесь требуется экстренная помощь, чтобы не было перекосов. Но когда экстренная ситуация ушла, ради Бога, в своей повседневной жизни, вот вам программа на всю оставшуюся жизнь. Удачи вам! Благодарю вас. Благодарю.